Ночью было минус 4 градуса. Я подумал, что это предвестие снега. Но снег не пошел. Конечно, зима в Калининградской области очень сильно отличается от зимы в средней полосе России. Мне припомнили стихи Афанасия Фета «Скрип шагов вдоль улиц белых». Скрип шагов вдоль улиц белых, огоньки вдали, на стенах оледенелых блещут хрустали, от ресниц нависнув в очи серебристый пух. Тишина холодной ночи занимает дух, ветер спит, и все немеет, только бы уснуть. Ясный воздух сам робеет, на мороз вдохнуть. Здорово, не правда ли? Сам Афанасий Фет из Мценского уезда Орловской губернии. Я жил одно время в Тамбовской области и знаю, какие там зимы.